Shalakaya Chakshurunmiritam Yena Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vrindayai Tuasi Devyai Priyayai Keshavasya Krishna Bhakti Pradadevi Satyavachai Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo, Ramo Ramo, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ramo, Ramo Ramo, Hare Hare. Добрый день всем. Bonjour à tous. Сегодня у нас очередной стих из Бхагаватам. Je vais lire un verset du Bhagavatam. Я не так сказала. Сегодня у нас очередной стих из Бхагаватам. Aujourd'hui, nous attend encore un verset du Bhagavatam. Because he speak. Pardonnez-moi. Okay. Шримад Бхагаватам. Страница 90. Page 90. Стих 34. Verset 34. Глава 2. Du deuxième chapitre. Premier chant. Du premier chant. Ouais. Bhavayatya esha satvinam. Bhavayatya esha satvinam. Lokam vailoka bhavana. Lokam vailoka bhavanaha. Lilavataranurato. Lilavataranurato. Devatiryannaradishu. Bhavyatya esha satvinam. Bhavayatya esha satvinam. Bhavayatya esha satvinam. Lokam vailoka bhavana. Lokan vailoka bhavanaha. Lilavataranurato. Lilavataranurato. Devatiryannaradishu. Devatiryannaradishu. Bhavayatya esha satvinam. Lokan vailoka bhavanaha. Lilavataranurato. Devatiryannaradishu. Рада? Bhavayatya esha satvinam. Lokan vailoka bhavanaha. Lilavataranurato. Devatiryannaradishu. Quelqu'un? Bhavayatya esha satvinam. Lokan vailoka bhavanaha. Lilavataranurato. Devatiryannaradishu. Traduction. Le Seigneur protège sa création comme le contrôleur du mode de la vertu, en prenant les formes et les rôles de différents lila avatars, comme des demi-dieux, des animaux et des humains. Commentaire. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur dit: Il a été décrit que le Seigneur, dans son aspect de l'âme suprême, se manifeste en d'innombrables formes, afin d'être situé en tous les êtres vivants. Il est sans limite et au-delà de toute contamination matérielle. Dans sa propre forme, lorsqu'il accomplit ses divertissements éternels, il apparaît également en de nombreuses formes. Le mot Bhavayati signifie
il protège ou il leur accorde l'amour de Dieu. Le Seigneur vient donc pour ramener à lui tous les êtres vivants. On nomme Lila Avatar les incarnations du Seigneur qui se livrent à divers divertissements en venant dans le monde matériel. Dans son Laghu Bhagavatamrita, Srila Rupa Goswami énumère 25 Lila Avatars. Chatursana, Narada, Varaha, Matsya, Yagya, Naranarayana, Kapila, Dattatreya, Hayashirsha, Hayagriva, Hamsa, Prishnigarbha, Rishabha, Prithu, Nrisimha, Kurma, Dhanvantari, Mohini, Vamana, Parashurama, Raghavendra, Vyasa, Balarama, Krishna, Buddha et Kalki. Fin du commentaire. Очень интересно о том, почему Кришна он являет разные образы. Il est très intéressant le fait que Krishna montre différentes formes est très intéressant. Мы даже не можем представить, какое количество джив вообще находится в этом мире и не в этом мире. On ne peut même pas imaginer quelle est la quantité de jiva qui se trouve dans ce monde et en dehors de ce monde. И каждая джива, она имеет свои отношения с Кришной. Et chaque jiva a sa propre relation avec Krishna. У него есть свое служение и свои чувства к нему. Il a son propre service et ses propres sentiments pour lui, pour И в Krishna. зависимости от наших каких-то желаний или от наших потребностей Господь является в той или иной форме. Et en fonction de nos désirs et ou de nos nécessités, de nos besoins, le Seigneur apparaît dans une certaine forme. И очень интересно, я вчера читала биографию Бхактисиддханты Сарасвати Такура. Et il est très intéressant, donc, car je lisais hier la biographie de Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. И мне бы хотелось донести вот эту мысль о том, что в принципе Кришна, он взаимодействует со всеми и в разных обличиях. Et je voudrais faire passer le fait, la notion que Krishna interagit avec tous, mais sous différents aspects. Потому что там была рассказана маленькая такая история о том, что вайшнавы, они ведут себя абсолютно по-разному со всеми. Une histoire y était racontée, et elle parlait du fait que les Vaishnavas agissent, se comportent différemment avec chaque être. Потому что Бхактисиддханта Сарасвати, он великий вайшнав, и он мог видеть, что находится внутри каждого. Srila Bhaktisiddhanta est un grand Vaishnava et il pouvait voir ce qui se trouvait dans chaque être. Я имею в виду наши желания, наши какие-то анартхи и так далее. Je veux dire nos désirs, nos anarthas, etc. И так вот было рассказано о том, что у него был храм в Джаганатхапуре, и там был один садовник, который очень хорошо следил за садом. Et donc Jagannath Puri, donc cela se passait à Jagannath Puri et il y avait là-bas un beau jardin duquel s'occupait un jardinier. И этот садовник, он уделял абсолютно все свое время для того, чтобы следить за садом. Все там были очень красивые цветы, там росли овощи, он делал сам удобрения. Et ce jardinier consacrait tout son temps à s'occuper du jardin. Dans ce jardin poussaient des légumes et d'autres de belles fleurs. Et également ce jardinier préparait lui-même l'engrais. И все очень сильно хвалили его сад и его самого. Et tous lui faisaient des compliments au sujet de son jardin et de lui-même. И вот эти вот восхищения, они дошли до Бхактисиддханты Сарасвати. Et ces compliments arrivèrent jusqu'à Srila Bhaktisiddhanta Saraswati. И он тогда отправил письмо президенту храма о том, чтобы он отправил этого садовника к нему.
то есть другой город. Куда? К нему в другой город. Ah. Et il a alors demandé au président du temple. Кто попросил кого? Бхактисиданта Сарасвати, он сказал отправить этого садовника к нему. Президента храма попросил. Мгм. Et Bhaktisiddhanta Saraswati demanda au président du temple d'envoyer ce jardinier auprès de lui. И тогда президенту он сказал, что ну как же, если он уедет, тогда у нас не будет сада. Mais le président lui dit, Prétorka, mais s'il part, on n'aura plus de jardin. Все исчезнет, и что мы тогда будем делать? Tout disparaîtra, et que ferons-nous alors? И Бхактисиданта Сарасвати, он ответил, что я могу пережить, если сад увянет, но я не могу пережить, если увянет бхакти этого преданного. Srila Bhaktisiddhanta lui répondit, je peux tolérer que ce jardin soit délaissé, mais pas que la bhakti de ce dévot le soit. И он говорит о том, что мы не можем тратить время на какой-то сад, и нам нужно просто посвящать наше время Кришне. Et il expliqua qu'on ne peut pas perdre son temps à s'occuper d'un jardin, mais qu'on doit consacrer son temps au service de Krishna. Потому что можно было видеть, что этот садовник, он тратит все свое время на этот сад. Parce que on pouvait voir que ce jardinier dépensait tout son temps, passait tout son temps à s'occuper du jardin, mais vraiment tout son temps. И во время того, как я это читала, у меня было очень странное чувство, потому что, допустим, вы все знаете, чем мы занимаемся насчет мотоциклов и так далее. То есть мы используем какие-то вещи для того, чтобы служить Кришне. Et lorsque je lisais cela, j'ai eu une sensation, je me sentais d'une manière bizarre, et je pensais que justement nous utilisons tout ce qui est en lien avec les motos pour le service du code de Krishna. То есть все, что мы делаем, люди даже преданные ходят на работу, они проповедуют таким образом. Но там было так написано, что вот прям вот мы не должны ничего делать, и мы должны вот просто служить Кришне, просто повторять святые имена. Parce que certes les dévots travaillent et là-bas ils peuvent prêcher, mais dans ce que j'ai lu c'était écrit comme si on ne devait que chanter les saints noms et juste strictement servir Krishna. И я сначала не поняла, что происходит, но потом прочитала вторую историю, которая шла сразу же за ней. Je n'ai donc pas compris je n'ai pas compris cela, mais donc j'ai lu après la deuxième histoire qui suivait. И говорилось о том, что в то же время в другом храме был тоже садовник, который очень хорошо ухаживал за садом, и Бхактисиданта Сарасвати знал, что он хорошо ухаживает за садом, но почему-то он его не просил уйти из этого служения. Et au même moment, il y avait un jardinier qui s'occupait d'un jardin situé dans un autre temple et qui était également expert en cela, mais lui par contre il n'avait pas été, Bhaktisiddhanta ne lui avait pas demandé de quitter son jardin. Я думаю, вы слышали эту историю об этом садовнике. Je pense que vous avez entendu l'histoire de ce jardinier. Потому что один раз один прабху пришел к Бхактисиданте Сарасвати и сказал, что он хочет учить Шримад Бхагаватам. Car une fois, un prabhu va voir Srila Prabhu Bhaktisiddhanta Saraswati et lui annonça qu'il voudrait étudier le Shrimad Bhagavatam. И как раз Бхактисиданта Сарасвати, он отправил его к этому садовнику, и он сказал, что он тебя сможет научить Шримад Бхагаватам. Alors, Srila Bhaktisiddhanta l'envoya auprès de ce jardinier en lui disant, lui, il pourra t'apprendre le Shrimad Bhagavatam. И когда этот прабху пришел к садовнику, он сказал ему, что вся суть Шримад Бхагаватам — это служить Вайшнаву и Кришне. Вайшнавам и Кришне. Вся суть Шримад Бхагаватам — это служить Вайшнавам и Кришне. Et lorsqu'il arriva auprès du jardinier, celui-ci lui dit,
toute l'essence du Srimad Bhagavatam, c'est le service des Vaishnavas, le service aux Vaishnavas et à Krishna. И тогда он его позвал с собой делать сад, вместе помогать ему. Et il lui demanda alors de l'aider à, euh, euh, à aménager le jardin. И этот Прабху, он разозлился очень сильно, он пришел к Бхактисиддханте Сарасвати и сказал, он ничего не знает, он меня не учит Шримад Бхагаватам, что он мне вообще говорит. Et ce Prabhu alors se mit très en colère. Il revint voir Srila Bhaktisiddhanta en disant mais il ne connaît rien, ce jardinier, et il ne m'apprend pas le Srimad Bhagavatam. Donc, qu'est-ce que cela veut dire? Бхактисиддханта Сарасвати, он ответил, что этот садовник, он не сказал, что Махабхагават, но великий Вайшнав. Srila Bhaktisiddhanta lui répondit que ce jardinier est un très grand dévot. И он сказал, что он постиг всю суть Шримад Бхагавата. Et qu'il avait saisi toute l'essence du Srimad Bhagavatam. И мы можем видеть, что в принципе в одной и той же ситуации, что тот садовник, они ухаживали в храме за садом, но в любом случае как бы реакция Бхактисиддханты Сарасвати была абсолютно разная. Et nous pouvons voir que les deux jardiniers faisaient réalisaient leurs tâches dans leur jardin respectif. Seulement, le message de Prabhupada, le Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, était différent pour les deux. И в чем же тогда суть, в чем же разница между ними? Et quelle est alors la différence entre les deux? Разница заключается в том, что зависит все от наших чувств внутри, почему мы делаем то или иное действие. Cela dépend de nos sentiments internes et de la raison pour laquelle nous faisons telle ou telle action. Мы можем использовать просто какие-то самые ужасные вещи, которые мы можем представить, но на благо служения, на благо преданным и на благо Кришне. Nous pouvons utiliser ou engager les choses les plus horribles, mais pour le bien des êtres et dans le service à Krishna. Также в этой продолжении вот этой вот статьи было о том, что, думаю, тоже вы слышали историю об Бхакти Хридой Бони Госвами Махараджи. Et dans l'article, il y avait, ça continuait donc sur Srila Bhakti Hridaya Van Goswami Maharaj. И как раз Бхакти Хридай Бони Госвами Махарадж, он должен был приехать на Запад и должен был проповедовать сознание Кришны. Qui avait été chargé d'aller en Europe et d'y prêcher la conscience de Krishna. И поэтому в один момент Бхактисиддханта Сарасвати, он сказал кому-то из своих учеников купить ему очень дорогие и качественные туфли, чтобы он надел их, чтобы поехать в Европу. Et un jour, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati demanda qu'on lui achète des chaussures de très bonne qualité afin qu'il puisse les mettre pour s'en aller en Europe. И Бхакти Хридая Бони Госвами Махарадж, он был саньяси. И саньяси, они не могут носить какую-то одежду, кроме одежды саньяси. В основном они вообще не имеют никакой обуви. Et, Либо она должна быть очень простая. Bhakti Hridaya, Srila Bhakti Hridaya Van Goswami Maharaj était un sannyasi, et il faut savoir qu'un sannyasi normalement ne porte que les habits prescrits aux sannyasi et ne porte généralement pas de chaussures. Или очень сильно простые. Ou bien des chaussures très simples. Ну, мы можем видеть, что если кто-то из Индии приезжает сюда, ну, то есть невозможно ходить без вообще обуви. Mais nous pouvons voir que si quelqu'un arrive ici de l'Inde, il n'est pas possible pour lui de marcher sans chaussures. И в Индии в основном можно понять, что если кто-то увидит саньяси с такими очень хорошей обувью, все будут обсуждать его и скажут, что он не саньяси, он не отреченный, он просто наслаждающийся. Et bien sûr, si
une telle personne avec des bonnes chaussures et un habit de sannyasi est vue en Inde, cela fera l'objet de beaucoup de discussions, euh, no- notamment que ce n'est pas un vrai sannyasi ou ce n'est pas un renonçant et qu'il ne fait que se satisfaire, il ne fait que satisfaire ses sens. Но когда он обул эту обувь, и он прибыл в комнату Бхактисиданты Сарасвати, Mais lorsqu'il mit ses chaussures et entra dans la chambre de Srila Bhaktisiddhanta, его Гурудев, он сказал: я тебя поздравляю, сегодня ты не просто отрекся от мирской жизни, как в саньяси, ты отрекся именно даже от саньясы ради своего служения Господу. et donc son maître spirituel lui dit: Je te félicite car aujourd'hui tu as non seulement renoncé à la vie mondaine en ayant accepté le sannyas, mais tu as en plus renoncé au sannyas en lui-même. И это очень важно, потому что иногда люди даже бывают отреченными, саньяси, брамачари и так далее, и говорят, что вот мы в отречении, но на самом деле они привязаны к этому титулу. En effet, il peut y avoir certains ou beaucoup de renonçants comme des sannyasi ou brahmacharis qui sont vraiment renonçants, seulement ils sont très attachés à ce titre. Но главное понимать, что от нас хочет Гурудев, и делать все, что ему нужно. И неважно, мы находимся в статусе саньяси, грехастхи или кого угодно. Et il est très important de comprendre ce que veut de nous le maître spirituel, peu importe peu importe l'état dans lequel on est, qu'on soit renonçant ou chef de famille, etc. Существует шлока, я правда не помню откуда, Нахамби Проначая Рапатир, и которая говорит о том, что я не саньяси, я не брамачари, я не грехаста, я не ванапраста, я не вайшья, не шудра, не кшатри, кто там еще не брама. Я не помню, кто сказал. Donc, je ne me rappelle plus qui a prononcé ce shloka, mais il dit je ne suis ni un brahmachari, ni un grihastha, ni un vanaprastha, ni un sannyasi, et je ne suis pas non plus un shudra, un vaishya ou un kshatriya, ni même un brahmana. Я просто слуга слуги Господа. Je suis simplement le serviteur du Seigneur. И мы должны это понимать, потому что в нашем мире, особенно в Кали-югу, это очень трудно понять. Et cela est très important car dans notre âge, le Kali Yuga, c'est quelque chose de très difficile à comprendre. И в то же время Бхактисиданта Сарасвати когда-то увидел своего ученика, по-моему, тоже саньяси, в очень хорошей обуви, и он его просто очень сильно отругал, и он сказал, что ты просто наслаждающийся, ты вообще ничего не понимаешь, ты не можешь даже носить обуви. Ты не можешь носить обувь. Ты не должен носить обуви. Il faut savoir également qu'une fois, Srila Bhaktisiddhanta vit un de ses disciples porter des bonnes chaussures, mais cette fois, il le réprimanda sévèrement en disant qu'il ne devait même pas porter de chaussures. Oui, qu'il ne devait pas porter de chaussures. И мы можем видеть, что иногда по внешнему виду мы можем судить человека так или иначе. Parfois, on peut juger d'une personne par son apparence physique. Сколько мы историй знаем о том, что кто-то выглядел очень ужасно, грязно и так далее, но это был Махабхагават. Et combien d'histoires connaissons-nous dans lesquelles quelqu'un de extérieurement très как ты сказал? Не очень приятно выглядит. Ну, может выглядеть грязно и да, неприятно, неаккуратно. Quelqu'un qui extérieurement n'a pas un air soigné ou qui est sale, donc se retrouve en fait être un Mahabhagavata. И то, что я
когда я вчера читала, то, что я поняла, это было очень интересно, потому что только настоящий вайшнав, он знает, что внутри сердца каждого. Et donc je lisais ça hier, et seul un Vaishnav sait ce qu'il y a véritablement dans le cœur de chaque être. И мы не вправе судить кого-либо. Et nous n'avons pas le droit de juger qui que ce soit. Потому что люди могут делать одно и то же действие, но с абсолютно разными мыслями. Parce que les gens peuvent faire, peuvent accomplir les mêmes actes, les mêmes actions, Мы, mais avec des états d'esprit différents. мы можем взращивать сад с мыслями о том, что вот я творец, я там научу кого-то еще делать вот так и так, а можно взращивать сад с мыслями о том, что эти цветы будут предложены Господу, эти растения, все, что будет, оно будет радовать вайшнавов и служить им. On peut créer et s'occuper d'un jardin avec la conscience orgueilleuse et hautaine de quelqu'un qui se pense être un créateur, ou bien en ayant la conscience d'une personne qui, en comprenant, d'une personne qui fait cela pour le plaisir de Krishna, qui fait cela dans l'intention de faire pousser, par exemple, des fleurs qui seront offertes au Seigneur et aux dévots. Я еще раз повторюсь. Ты закончил? Да. Я еще раз повторюсь о том, что только Вайшнав и только Кришна может видеть, что у нас внутри сердца. Наши настоящие мысли и нашу настоящую мотивацию, почему мы делаем то или иное действие. Et je répète également ce que j'ai dit. Seul un Vaishnav et Krishna peuvent voir ce que nous avons à l'intérieur de nous, nos motivations et la raison pour laquelle nous faisons telle ou telle chose. Потому что мы можем делать пуджу на алтаре, но при этом заниматься кармакандой, если мы не думаем о Кришне, мы просто хотим чего-то для нас. Car nous pouvons accomplir l'adoration de la déité, mais comme un processus du karma kanda pour obtenir un bienfait pour nous-mêmes. Мы также можем жить своей жизнью, работать, иметь семью, детей, но тоже заниматься кармакадой. Но при этом и другой человек, который будет иметь семью, детей и жить не в храме, они будут практиковать бхакти. Et dans la vie dans la vie en dehors du temple, une vie de famille par exemple, il y a une personne pourra aussi dans ce cadre-là accomplir du karma kanda, alors que l'autre va avoir une vie de famille, travailler, etc. Alors que l'autre pourra faire cela pour la satisfaction de Krishna. И Бхактивинода Такур, он сказал, что в Кали-югу грихаста ашрам самый лучший ашрам. Et Bhaktivinoda Thakur a dit que dans le Kali Yuga, le Grihastha Ashram est le meilleur. И это не значит, что грихастхи, которые не живут в храме и так далее, они просто живут в карме, в майе и так далее. Не знаю. Et cela ne signifie pas que les Grihastha qui ne vivent pas au temple sont tous dans Maya, etc. Также мы должны не забывать о том, что все мы проходим процесс анартха-неврити, и все мы нечистые преданные. Ну, кто-то может быть, но как бы он не показывает себя. Il faut également comprendre que nous traversons tous l'étape d'anartha-nivriti, et il n'y a personne d'entre nous, peut-être il y a quelqu'un quand même qui est un pur dévot, mais du moins il ne le montre pas. И иногда мы можем видеть в ком-то, грубо говоря, пример, не идеал, пример. В ком-то. Et nous pouvons voir à travers une certaine personne un exemple. У нас есть у всех друзья, и мы вдохновляемся, как они служат Кришне.
Nous avons tous des amis et nous sommes inspirés par la manière dont ils servent Krishna. Очень многие преданные, которые привлекаются движением Кришны, они приходят из-за кого-то, и они ставят этого человека на какой-то пьедестал относительно. Beaucoup de personnes qui arrivent dans la conscience de Krishna le font à cause de ou grâce à une certaine personne qu'ils mettent sur une sorte de piédestal. Но мы знаем по себе, что иногда у нас есть какое-то вдохновение, мы очень сильно практикуем, у нас очень хороший стандарт, но потом что-то случается, мы идем вниз, опять вверх, опять вниз. Et il arrive régulièrement que... Мы знаем по себе. Là, c'est possible. Nous savons par notre propre expérience que au début nous pouvons avoir un très bon standard de pratique, être sérieux, et à un certain moment nous rencontrons des problèmes, nous retombons, après on remonte, etc. И поэтому мы не должны ничего ждать от кого-то. C'est pourquoi nous ne devons pas attendre quoi que ce soit de quiconque. То есть мы не должны судить кого-то и говорить, вот этот вот хороший преданный, а вот этот вот нехороший преданный. Et nous ne devons pas raisonner dans les termes suivants que celui-là est un bon dévot, celui-là ne l'est pas. Потому что только настоящий вайшнав, и Кришна знает это. Car seul un vrai Vaishnav et Krishna le savent. Поэтому Кришна, он является в разных видах и для своих разных преданных, потому что у всех есть разные чувства и разные обстоятельства. C'est la raison pour laquelle Krishna se présente sous différentes formes aux différentes personnes. Потому что у всех разные отношения с Кришной и разные обстоятельства происходят. Excusez-moi. Parce que chacun a une relation différente avec Krishna et chacun vit dans des circonstances différentes. И также хотелось поделиться, я слушала лекцию Бхактивиданта Неми Махараджа. Je voudrais également partager ce que j'ai écouté dans une conférence de Bhaktivedanta Nemi Maharaj. По книге Бхактивинода Такура «Бхакти Татва Вивека». Donc c'était basé sur le livre de Bhaktivinoda Thakur, le Bhakti Tattva Viveka. И он рассказывал о том, что есть два вида бхакти. Il expliquait qu'il existe deux types de bhakti. Vaidhi Bhakti и Raga Bhakti. La Vaidhi Bhakti et Raga Bhakti. И мы считаем, он говорит, что считается, что для того, чтобы практиковать Шудха Бхакти, то есть чистая Бхакти, нам нужно просто шрадха, нам нужна просто вера. Et il est communément accepté que pour atteindre la Shuddha Bhakti, la Bhakti pure, il nous faut simplement la foi, Shraddha. Но он говорит о том, что для Ваидхи Бхакти, для Рага Бхакти бывают разные виды шрадхи. Нужны разные виды шрадхи, нужны разные виды квалификации. Mais il explique que pour la Vaidhi Bhakti et la Raga Bhakti, une foi, une Shraddha différente est requise et une qualification différente aussi. И Ваидхи Бхакти, то есть это бхакти, когда мы следуем бхакти, мы практикуем бхакти, но со всеми правилами поклонения, правилами чистоты и всеми правилами, которые вообще существуют. La Vaidhi Bhakti, c'est de la Bhakti, mais dans laquelle, au sein de laquelle on applique toutes les règles de l'adoration, toutes les prescriptions. И для того, чтобы практиковать Ваидхи Бхакти, нам нужна вера, нам нужна шрадха в Священное Писание. Et pour pratiquer la Vaidhi Bhakti, nous avons besoin nous devons avoir foi dans les Écritures. Священное Писание и в человека, который знает эти Священные Писания. Et également foi dans la personne qui
qui connaît ces écritures. И таким образом, когда мы будем читать эти священные писания или слушать от человека, который их знает, мы можем практиковать хорошо. Et lorsque nous lirons ces écritures et nous écouterons l'explication de la personne qui les connaît, Практиковать. nous pourrons bien, В хорошем состоянии, все будет хорошо. nous pourrons alors à ce moment bien pratiquer. Но чтобы практиковать рага бхакти, это более спонтанное преданное служение. Mais pour pratiquer la Raga Bhakti, qui est une forme plus spontanée du service de dévotion, Нам нужна вера в Вайшнава, который знает о лилах Кришны. nous devons avoir foi en un Vaishnav Который знает о лилах Кришны. qui connaît les divertissements de Krishna. И без вот этого Вайшнава у нас ничего не получится, у нас не получится практиковать одним рага бхакти. Et sans cela, nous ne pourrons pas pratiquer la Raga Bhakti. И на разных уровнях мы можем практиковать разные виды бхакти. Et à différents niveaux, on peut pratiquer différentes formes de Bhakti. И мне также нравится история, которую рассказывает постоянно Гурананда. J'aime beaucoup l'histoire à ce propos que raconte Gorananda. Я думаю, все вы помните о том, как Бхактисиданта Сарасвати он построил храм в Калькутте. Je pense que vous vous en rappelez tous, lorsque Bhaktisiddhanta construisit un temple à Calcutta. И когда люди начали спрашивать, зачем вы спрашиваете пожертвования на такой большой храм, вы же должны быть во Вриндаване, все должно быть скромно, что вообще происходит? Les gens lui posaient des questions. Pourquoi récoltez-vous des donations pour la construction de ce temple? Car normalement, vous devez être à Vrindavan et avoir un temple sobre et modeste. Сам. Просто простой. Ah, juste un temple simple. Но Бхактисиданта Сарасвати он ответил, что у нас наша рага-бхакти — это наша цель. Мы не можем сейчас практиковать рага-бхакти, поэтому мы практикуем ваидхи-бхакти, и мы просто носим рага-бхакти на нашей голове. Мы поклоняемся рага-бхакти. À cela, Srila Bhaktisiddhanta répondit: nous n'avons pas la qualification pour pratiquer la Raga Bhakti. C'est pourquoi nous pratiquons la Raga Bhakti est notre but et nous la portons sur notre tête. Мы практикуем ваидхи-бхакти, мы поклоняемся рага-бхакти. То есть мы можем сказать, что мы поклоняемся божествам, мы поклоняемся рага-бхакти. En accomplissant la Vaidhi Bhakti, nous adorons la Raga Bhakti. Таким образом, мы можем понять, что Кришна, он понимает, что в нашем сердце. De cette manière, nous pouvons comprendre que Krishna se trouve dans notre cœur. На этом этапе нашего, грубо говоря, развития, потому что я не могу сказать жизни у нас много. Je veux dire, à cette étape de... Развитие. Ah, donc à ce niveau de notre avancement. Потому что мы не можем сказать, что это этап жизни, потому что у нас очень много жизней. On peut pas dire ça par rapport à la vie, parce qu'on a eu vraiment beaucoup de vie. Нет. Нельзя сказать, что это этап жизни. Потому что у нас очень много жизни, это этап развития. Понимаешь? На этом этапе Кришна, он отвечает нам в такой или в такой манере. Но этап чего? Этап чего? Понял, о чем я? Donc, oui, excusez-moi, j'ai du mal à comprendre le message original.
Donc Krishna réciproque d'une certaine manière avec avec nous, et on peut dire que cela se produit donc à l'étape présente dans notre développement spirituel. On peut pas dire ça de l'étape de la vie, parce que on a beaucoup de vie. И Кришна, он является в разных видах для нас и чувствует всегда, что происходит в нашей жизни, и он хочет нас увидеть. В разных видах для нас чувствует, что мы чувствуем, и хочет нас увидеть. Et Krishna vient sous différentes formes pour nous. Et il sait ce que nous ressentons et il veut nous voir. Я думаю, что в такой скомканной манере мы закончим лекцию. Je pense que de cette manière assez particulière, nous finirons la conférence. Потому что видно, что Кришна, наверное, останавливает. Что? Видно, наверное, что Кришна останавливает. Je crois qu'on peut comprendre que Krishna arrête la conférence. Гора Примананды. Allez, va.